Приветствую, мои дорогие друзья, также новые зрители канала Заброшенная Россия. Обычно мой канал рассказывает о наших российских деревнях, людях, живущих в них. Но сегодня я приехал в село Фатнево Болховского района Орловской области, где проходит очередная поисковая вахта поискового отряда «Костер», где я уже третий год принимаю участие. В общем, сегодня по плану у нас испытать новый прибор, который недавно ко мне поступил, МГ-17. И вот с утра сейчас мы начинаем расчищать бойца. Сегодня делали ребята разведку и нашли во враге бойца. Есть вероятность, что боец здесь не один. Возможно, здесь после боя стаскивали всех бойцов во враг, как и часто это бывало. Поэтому сейчас откапываем нашего бойца и потом будем делать разведку уже с помощью нового глубинного металлоискателя. В общем, как всегда, будет интересно. Смотрите до конца. Поехали. Пойдем посмотрим, может он там не один. Ну он там, наверное, не один. В общем, здесь во враге нашли у нас одного бойца вчера. И сегодня будем сейчас делать разведку. Оплывший, вон он лежит. А угол тут этот весь забитый. И корнями, и землей. Дай-ка щупик большой из красной речи. Есть. Патроны ППШ. Как раз таки на зумер металлодетектора и сработает. Это червь, да? Нет, это таз. Часть таза. Подметки ботинок. И подсумок немецкий, но забитый нашими патронами. ППШ. Смотри, есть мушиные куколки. Черви были. Летний. Лежал на поверхности. В подсумках червячки. Ну что, наверное, сейчас вот это все расчищаем. Думаю, надо все патроны собрать, чтобы не звенели они. Что, верховочка? Ну, слушай, учитывая, что мухи были, наверное, его здесь присыпали. А может, стаскивали уже. Мухи были, видишь, по подсумку. Следы остались. Здесь их железо много. Здесь будет, наверное, земля. Где-то разложить раскладку, потому что он тут немножко задет. Внизу? Наверху, наверное. Не, наверное, наверху, потому что здесь все сползет. Вот так обычно делается раскладка. Все косточки достаются, это бедренная кость, и раскладывается по этой схеме. Личные вещи складываются обычно сюда, патроны потом утилизируются, саперы приезжают, все это забирают, подрывают. Личные вещи все хранятся. Кобура. Нет, подсумок. Фаланги. Все перемешано. Да. Ну, фаланг, может, рука. Ну, может быть. Сейчас. Ну, видишь, он еще и уплетен, переплетен весь. Ну, конечно. Ну, кожаный карман только подрастянул. Овраг сползал. Ну, ну здесь ячейки. Вот, видишь, пальчик отдельно. Ну, Большой. это нога. Это нога, но здесь подошвы-то были. Подошвы весь. Ну, там, может, поцелей будет. Может, нет. Нет, все. Почти на самом дне лежит. Опа. Давай я сейчас вверх собью. Вот нога, смотри, не зайдет. Я говорю, давай вверх собью просто пока. Даже позвонок. Ну, здесь, видишь, он очень сильно перемешанный. Пока останки кончились, не идут. Верхушку бить, потому что все равно Давай, наверх будет идти. Потом не засыпать. Слушай, ну смотри, какой осколком битый, жуткий. Это ж все Да, еще тогда посмертно. это да, это не сейчас. Вон есть, стрельна. Нереальное количество. Так, все, давай. Давай сейчас, да. Тут звонки и все вместе уже. Ну, видимо, клубком спустился. Ну да.
Он как прям свернутый весь. Так. Ремень. Простой ремень. Это бумага. Тебе бритву. Это сами, да, это сами лезвия. Ну. Это вот где-то там же будет ручка. Блин, все в корнях просто. Угу. Давай, интересно. Сбоку лежали. Да в нагрудном. Вот они, ребра. Да, да, да. Да, он как компактный, как-то боком, не поймешь, как он. Ну, видишь, сполз прям. Да. Видно, что ноги вниз сжаты были. Поджаты. Вот интересно, что у него в кармане два венчика делают. Это подвес под фляжку. Наши? Да, да. Так получилось. Ну, может, поезд. А, слушай, там же фляжка была. Поезд там же был. Просто все уползло вверх. Там еще сантиметров 10 было. Рука. Ну, пуговичка как раз. Угу. Знак гвардии. Скорее всего, погиб в 43-м. Слушай, шинель, наверное, шинель. 15 копеек. 15 копеек. Угу. Кармашек, значит. Монетка. Угу. Шинельная пуговичка. Ну, раз надо, что кармашек. О, карандашик был простой. Грифель. Ну, видно, что не очень уж молодой, несмотря на то, что суставы еще не срослись. Угу. Зубы тоже удалялись, и причем заросло уже полностью. Угу. Вот сейчас утрачен зуб. Сейчас мы найдем. И кариес очень глубокий. А это была целлюлоза, как коробочка. А вы там овраги вообще искали? В этом нет. Нет? Ни разу? Ходили по деревне. Мгм. Нет. Я думаю, что это хороший овраг, интересно. Потому что там даже на щуп патроны или что там, лопатка, да? Там патрон, пачка и лопатка саперная. Расскажи, на этом поле что было вообще? Мы находимся между двумя деревнями. Это Багриново и Кишкино. Со стороны Багринова в декабре 41 года в результате контрнаступления из-под Москвы наши войска пришли в сторону Болхова, фактически дошли до Болхова. Здесь состоялся тяжелейший бой, к сожалению, в результате которого мы отошли аж за Аку в том направлении, в обратную сторону. И позже, до июля 43 года, эта территория постоянно переходила из рук в руки. В основном здесь находился противник. Учитывая, что нашли гвардейца, ну, скорее всего, боец, погибший уже в 43 году при освобождении Болховского района, не позднее 28 июля 1943 года. А на этом поле что вообще было? Просто бой. Да, здесь ровное место, траншей здесь по аэросъемке не видно уходящих, то есть вот этой части прям траншей нет, ну, на этой территории аэросъемки нет, но чуть выше они заканчиваются, то есть по самому полю укрепрайона не видно. Может быть, он на краю оврага был, который не попадает в кадр съемки. Разбит череп, да? Да, куда он весь? Ну ты смотри. Коробочка есть. Это Вот верхние зубы, Ага. а вот череп. Ну, как бы тут. В смысле, это... Да, она разбитая вдрызг. Он сам размолоченный. Ну, Не, пускай. но все равно. Это та самая с звездой? Ну, звезду я не увидел. Череп разбит, видишь, продолжен. Вообще никакой. Он весь в корнях еще. Очень плохо. Он лежал просто. Вот так практически целый. Ну да, зубы немножко Ну, тут, извините, извините. прилипли. Да. Нет, лицевой части нет, сбито. Осколочное или пулевое в голову здесь.
четкое. Вот он. Не знаю, что это. Осколок. Да. Осколок. Ну, да. Тонковато. Жестяной какой-то. Да какой же стиль? Ну, либо осколочный, либо пулевой. Тут сейчас уже не идентифицируешь пролом. Скорее... ну, жестянка же говорю. Не осколок. Осколок жестянки. Это котелок. Был. Да, он и шов есть. И еще даже немножко цвета есть. Ну что, друзья, подняли одного бойца и идем дальше в разведку. Чуть попозже бойца вам покажу. Здесь очень много находок по металлу. Возможно, еще ячейки есть с бойцами. Могли быть. Ну что, друзья, теперь мы подключили еле-еле прибор. Инструкцию я забыл скачать, ее проверить. Поэтому сейчас практически на глаз подключили. Со смехом, как обычно. А он берет середины. Ну, и все. Вот, между двух катушек. Нормально, Марсиан. Центр между двух катушек. Да. Вообще отлично. Полетели, давай. НЛО. С таким пока походит звоночек в руку стынет. Почему колесики нужны? Пластиковые. Надо это, чик и Да-да. и чё? Да уже думали. Может, со Ну, сушьем реально еще с ним просто устанет ходить. лопата рядом. Что-то там есть. Глубоко где-то. Почему ты думаешь, что глубоко? Ну, это ж глубинник, Серега. Нет, здесь провалов нет. Но это близко к поверхности будет. Надо по яму выкопать. Где-то вот тут. Здесь глубоко. Только что это? Короче, как всегда, тестируем по-русски методом тыка. Ну ничего страшного, вечером сегодня изучим инструкцию, детально посмотрим видеоуроки, как им пользоваться, и будем завтра полноценно уже искать. Ну а сегодня просто пробуем, тестируем так на глаз. Ну-ка сюда сместись, он вот здесь был. Гости из будущего. Этот не очень, этот сигнал прям... Вот. Ну, в том-то и дело, что она не крупная. И то, что он центр показывает, хорошо, но ты понимаешь, что было бы что-то крупное, я бы щупом бы набил. Я понимаю. Щуп вообще не лезет. Ну, слушай, может, там почитать можно, Лёх, про решение? Да, там точно цветные есть и черный металл разделять. Еще легких путей. А про размер? Ну, читать надо, будем вечером изучать. Он вообще не втыкается еще. Глубоко, надо чуть подлиннее. А и Б сидели на трубе. Ну-ка. Вот тут. И что-то мелкое. Ну, вот такой пример. Мелкое. Да. Первая находка у нас Это железка. показывает точно по центру. Ух ты. Что это такое у нас? Классно. Музей. Ну вот первая находка сделали. РВД. Рукав высокого давления с обжимкой. Ну все. Сдается мне, Смотри, Лёх, что мы вон копаем. великое ямище. Вон оно. Ого. Так, еще сигнал у нас нашелся. О, Палец. Да палец. да. Нет, ну нашел-то он что, блядь, объект. Ну да, вот. Вторая находка уже. Научиться теперь в глубину смотреть. Металл можно копать точно. Здесь все просто очень-очень не глубоко. Да будет оно все так же звенеть.
Нет, ну, Он сигнал дает такой же. Вон мы на мандуле, он на железяке пробовали. Да, это я. Вдохнул свой? Так, более точно найти место. Коля, вот. Куда они? Где он? Так что это? Палец? Ну, просто такого, чтобы оно было объемное, нету. Трактор соберем так. Да вот краешком зацепился прям вообще. Может, заводские настройки не ведут как грунтовик, да, просто большой. Третья находка у нас Никакой находки пока. сейчас будет. Стандартная глубина. О! Что-то серьезное там. Да ничего там серьезно. О! Нормальный кирпич. Да. Хорошо звенел. Да, Металлист там какая штука хорошая, да? да, классно. Что, пойдем посмотрим? Но мел четко не показывает, я думаю, гильзы он не берет, наверное. Ну, пойдем посмотрим Да. по оврагу, как он будет. Мне кажется, О, косуля побежала. тут оленей знаешь сколько? Здесь олени пачками. Да. Ну что, друзья, методом тыка все-таки мы научились пользоваться. Конечно, копаем пока поверхность сигналы с поверхности, но чуть позже сейчас вот идем во враг. Там сейчас поглубже что-нибудь будем искать. В общем, я прибором доволен. В принципе, то, что мы методом тыка пытаемся что искать, прям неплохо для прибора. В принципе, все понятно. Пищит над прям центром железки. Для тех, кто копает металл, прям вообще отличная находка. Ну все, решили мы спуститься во враг. Здесь протестировать. Там же здесь все-таки не пахали. Железо не может быть такого колхозного быть. Здесь точно что-нибудь найдем. Ребята, говорите, забрались уже за 5 минут. О! Что-то есть? Давай расчистим там. Уже научился определять. А мы сейчас на поле его это. А, Я его поднимал, лучше роста своего. что там? А посмотрим. Ого. Тут кто пищит тут? Ну что, помните целый? Да, вот это. Женя, здесь что? Давай еще попробуем. Глоток? Вот. Оно. Не сверху, говорит, Только сверху. глубже. Становится интересно. Все оживились. О, осторожненько. 50 сантиметров. Это уже прилично что-то. О, А, уже хороший след. что-то тут железненькое. Да, осколки. Что ж такое-то интересно? Ага. Коробок какие-то металлические. Да. Это не балдажник от бомбы. Да, это минометная мина в верхней части. Да. Колпачок. Да, часть Мне кажется, это болотное железо. Минометная мина, да? Головка. Ну, да, А откручена ли? часть корпуса минометной мины. Ага. Так, ну неплохо. 50 сантиметров примерно. Ну, глубина вот. Ага. То есть даже, наверное, к 55. Ух ты. Вот так вот, неплохо. Да? Так, что, я тебе попробую. Ты это, все железяки блин. убирай. Либо в правой руке таскай. Так же, опять вручную водить надо. Да. Вверх. 4, П, 2. Там прибор сзади, Лёха. Вот и прошел сигнал. Что? С ним не торопись. Когда он ты делает, Вот. Ты это и на экран здесь смотри, на дисплей, если стрелочка появляется, это вот сигнал. Что-то там есть, Алексей. стопудово. Ну что, копать? А? Владел, я не берет. У него не берет. Давайте опытный, давай.
Тут блиндаж, поэтому как бы, ну, интересно. Думаешь, блиндаж был? Ну а что это еще? Вот тут вот. Не знаю. Ну, кстати, очень похоже. Ну, может, оно и есть, просто глубже. А если действительно блиндаж? Просто он для полей. Ты прикинь, с ним с этого скопал сколько. Все пришли с лопатой. Так, почистим тут. Что-то должно быть похоже на блиндаж, чтобы ячейка была. Алексей быстро научился. Вот здесь вот это сверху вот тут. Чуть назад. Еще назад. Это на нас он реагирует. Чтобы не ходить, ты должен стерильные одежды. Ну да. Голышом. Ты, Есть у нас тут Наши эти шмотки не рассказывают. Со шпрингом. Да. С этим GPS. Так, ребят, надо ее передержать. Сейчас я узнаю, у Ахтоведа потеряла собака-то. Тихо. Что такое? Найдет он с ошейник. Нет, она, у нее ошейник разделил. Так давай зарядим. Давай. Активнее, ребят, не вижу энтузиазма. Ага, все. Смотри, лопата у нас в руках. Потом спина болеть всю ночь будет. Можем тебе лопату в руки дать. Не надо. Че это? Ну что, что-то здесь глубокая находка какая-то. Васик. И есть надежда, что здесь был блиндаж и что-то интересное там. Повыше. О, опал. Серега, попробуй там чупом. Либо здесь что-то внизу большое и тяжелое. Трактор. Какой сигнал есть? Получается под рукояткой, да? Ну да. Жень, лопату дашь? Что-то нашли. Так. Где? Есть. Ага. Ух ты. Мина, что ли? По крайней мере, хвост есть. Можешь копнуть здесь? Не ломать ее. Ух ты, целая. Могу подсыпать. Нет, да вы что? Бить-то не стоит. Ух ты. Вот без рывка нормально. А, Такого можно. разрежена. Ну, друзья, первая находка. Вот. О, еще там все. Ага. Ух ты. Осторожненько. Так, куда там уходит-то? Слушай, она что-то разбитая. Вот отсюда, ко мне, пожалуйста. Вот отсюда. А вот вроде Туда она хвост уходит. отдельно, тело отдельно. Аккуратнее, чтобы на тебя не попасть. Здесь, может, еще одна, две их? Может быть. Две их здесь. А, вот, Вернее, вторая и третья. вот три. Ага. Силока нет. Дозреватели вроде. Ага. Друг за другом паровозиком лежат. Ага. Вот, иди. Блин. Хвост зажало. Это вытащится. О, там еще, подожди, кажется. А, нет. Позицию дай, была минометчик. Вторая. Вот оно и рало. Ага. Сигнал, конечно, сильный был. 3. Их переносили без взрывателей? Ну, взрывать в ящике отдельно. Отдельно был, да? Да. Ну и там еще допничек был. Либо колечки, либо такая мешочек. В общем, интересно, первые мои находки. Кто молодец? Я молодец, да? Да, здесь, конечно, овраг еще длинный. Ходить. Да, сапером работать тут будет.
В общем, друзья, самый главный прибор рабочий. Верховые находки цепляет только так. И самое главное, что не цепляет мелочь. Такие гильзы, там осколочки. Только крупные. Ну что, осталось теперь глубинные цели где-то найти. Хороший. Да. Так, лопату. Сигнал держу ногой, чтобы не убежал. А здесь, да, сигнал? Где-то, да. Мины страшно копать. Ну, вот сверху. Ближе сюда, вот где-то был. Здесь, по-моему. Осколок. Что такое? Какой-то техники. Большое. Ну, не только мины здесь. Угу. Ну, думаю, мина что-то поменьше. Какая разница? Все равно. Да. Ну что, едем дальше? Да, все. Мы вообще все мины зафиксировали. Будем вызывать саперов сюда. Вот сейчас соберем нашего бойца и уже глубинные цели будем завтра тестировать. Вечер подходит к концу. Ну что, бойца мы разложили. Так, что можешь сказать? Ну, хорошо видим картину гибели, собственно, осколочная в голову, множественно осколочная по конечностям. Видно, что руки, ноги перебиты. К сожалению, нет опознавательных знаков, но он достаточно комплектный в отношении личных вещей. Подвес под фляжку, небольшое количество пряжек, брючной ремень, БК с собой. Что интересно, боекомплект носил в немецких подсумках, трехрядный подсумочек. Был забит патронами к пистолету-пулемету Шпагина и запасные части к Шпагину. В очень неплохом состоянии затвор, сгнивший, но музейный экспонат шикарный. По личным вещам еще вот хорошо видна Т-образная бритва с комплектом сменных лезвий. Вот перед нами гвардеец. Нагрудный знак гвардия. И вот монетка нашлась. Это, получается, рекомплект был, да? Да, это лежало рядом с ним. Ну, часто она отдельно носили, да, получается? Они Ну, расходники? нет, в данном случае это не какие-то такие части, которые таскают с собой в качестве запасных частей. Скорее всего, просто ППШ раскидали, ну, затвор выбросили, чтобы он не был боеспособен. Наличие обуви и ремней говорит о том, что, скорее всего, боец все-таки числится в пропавших без вести, потому как все-таки некоторые дефициты существовали, обувь старались снимать. Обувь, ремни снимали. Также немаловажно, что он лежал, собственно, в смертной позе. Скорее всего, принял бой вот на этом поле. И сюда его просто стащили, сбросили. Ближайший овражек. Дата гибели, скорее всего, ну, дата это июнь-июль 43-го года. Есть мушины-куколки, ну, те же самые опарыши. В подсумках, в личных вещах. Это говорит о том, что он полежал на поверхности. Пуговички все гимнастерка. Одна погонная пуговичка. То есть точно 43-й год. Ну что, настал следующий день, продолжаем поиски. Погодка позволяет. В общем, честно говоря, мы до сих пор не распечатали инструкцию. Сегодня с утра посмотрели пару роликов, как пользоваться этим прибором. И все-таки, надеюсь, методом тыка мы сегодня изучим этот прибор, потому что, друзья, честно говоря, я никогда не люблю читать инструкцию. У меня до этого было 3 или 4 металлоискателя, я никогда не читал инструкцию. Просто любил вот методом тыка учиться искать. Поэтому вот сегодня попробуем опять методом тыка поиски вести. И, может быть, вечером все-таки распечатаем инструкцию и посмотрим, как правильно все-таки им искать. Вот. Начинаем поиски. День у нас сегодня длинный. Начинаем поиски вести в самом селе. Вот сзади там храм. Здесь очень много бойцов находили. Поэтому есть вероятность, что бойцы здесь еще есть. В общем, первый сигнал у нас. Бронебойка. Нашли какую-то железку. И что-то еще там у нас. Патронов. Один? Патрон бронебойный, да.
А там, видишь, как будто как плотный грунт укатанный. Что там интересное. Вон, что это, смотри, алюминиевая. Аккуратно. Мечка леденец и камень леденец. В свое время в деревне стеклорезов не было. Ну, Паша, пойдешь на немецкую оборону, бронебойк этих накопаешь. Жик-жик. И стеклорез. А он что делал? Вольфрама, кобальт. Ну, короче, там сплав редкоземов, вольфрам с чем-то. Угу. Ну, бронебойный сердечник. То есть, получается, он в броню втыкается, оболочка остается снаружи, а он Че смотри. Есть. Чувствуешь? Слушай, какой-то прям такой грунт. Ты бы еще из дома копал бы. Гвоздики какие-то. А там, знаешь, как какой-то камень как будто вообще. В общем, пока верховые железки я обнаруживаю. На глубину пока не научился копать. Вот здесь что-то. Ты посмотришь? Здесь похож такой же железка. Ну, что длинная. Проволочка. Ну, я же научился длинные определять. Хвост от танка. Ага, сейчас как мы его выдернем. Вот у нас снег пошел. Первый, наверное. В общем, очередная проволочка у нас тут. Да. Хорошая вещь. Мусора, конечно, тут много. Верхового. Ну что, друзья, снежок у нас не очень комфортный, поэтому сейчас придется переждать, потому что в таких условиях поиски очень сложно вести. Или в церкви подождем, или домой пойдем, пока дом здесь у нас прям рядом, буквально в 100 метрах.